аудиометр Майка. У кого он есть такой, вот внутри он, бывает у него утечка. Соответственно, надо посмотреть эту трубку перистатического насоса. Здесь в этом месте трубка начинает трескаться и утечка происходит. После замены трубки надо ее натянуть вот этим винтиком. Здесь гаечка ослабляется и делается натяжка, пока утечка не исчезнет. Далее производим тестовые измерения. Кривая должна быть ровная. Здесь у меня в конце это из-за того, что дернул руку немного. Так измерение проходит все хорошо.